Всем привет! Получил очередные посылки с китайского сайта AliExpress. Здесь у нас такие вот посылочки. Давайте начнем сначала вот с этой. Здесь у нас типа капа или что-то от храпа средство. Даже не знаю, как его назвать. Или для прикуса. Ну, что-то у меня заказали. Так что вот такая вот посылочка. Вроде бы все достал. Запечатано хорошо. Не знаю, как оно там в упаковке или просто в таком пакете будет. Вроде бы упаковочка. Плюс еще и замотано хорошо. Скотч этот еще. Так. Так, достаем. Ух, как запечатано. То есть вот так вот. Так, хорошо запаковано. Вот такой мануальчик типа. Хрень какая-то. Не знаю, как она даже называется. Ну, вроде бы для тех, кто ночью кусается, оно будет такой вот. Да, это как бы капа, плюс это хрень какая-то, ложечка. Но оно запечатано, оно не мое. И будем... Вроде бы как бы пластик. Ну, вот такая вот херня из Китая, так сказать. Дальше у нас идет, давайте вот с этой посылочки начнем. Ну, не знаю, запечатано вроде бы как бы в Китае. Скотч, да, все. Здесь у нас плюс подарочная упаковочка. Надо поаккуратнее его разрезать. Вот она. Наша посылочка пришла. Тоже заказывали, не знаю, для себя или в подарок. Ну, мы посмотрим. Здесь у нас смарт-часы. Какая фирма, я не знаю. Модель U7. Ой, U8, если я не ошибаюсь. Должен быть розового цвета. Здесь не указано, есть только вот такие вот значки: красный, белый и черный. Ну и мы посмотрим, что здесь у нас. Так, вот у нас мануальчик какой-то. Да, есть английский, ну, штрих-кодик какой-то. Это, наверное, синхронизация с телефоном. И здесь на китайском, английский, китайская бумажка. Может, будет полезно почитать кабель для зарядки USB, micro-USB. Такая вот коробочка. И дальше идут уже наши часы розового цвета, как и просили. Плюс я заказал еще подарочную упаковку. Это как бы идет в подарок. Вот такого силикон вроде нормальный. Но не знаю, как бы он тонковатый немножко. Кнопочка одна. То есть здесь только синхронизация по Bluetooth идет. Это уже для звука, это динамик. Здесь у нас для зарядки идет. Да. Зарядочка. Не могу достать. Вот для зарядки идет. Так, включится он или нет, будет работать или нет. Плюс монтажная пленочка вроде бы не работает, но мы зарядим, попробуем. Да, не включается, это плохо. Ну, не знаю, здесь как бы более плотный идет, здесь нет. Не знаю, посмотрим. Это вам, конечно, не смарт часы, ой, не Apple Watch. И также это как бы идет дальше в подарок будет, так сказать. Потому что еще такие вот обычные часики тоже розового цвета. Обычные часики по типу смарт-браслета. То есть нажимаем, и здесь у нас время 12:24. Ну, на самом деле это не 12:24. То есть вот дата, походу, надо как-то настроить. Не знаю, там можно даже сдирать. Ну, пускай уже сам пользователь себе сдирает. Вот такие вот часики. Вот так они как-то здесь защелкиваются. Да, вот защелкивается. Не знаю, типа как бы пульсометр, можно так сказать. Ну, часики попробуем зарядить, и уже в комментарии я напишу, как оно, и попробую синхронизацию. Ну, уже пользователь сделает, так как не знаю, с этим, с айфоном оно синхронизируется или нет. Так, сейчас мы вставим и попробуем зарядить его. Здесь у меня есть немножко кабель. Сейчас его вот так вот подключаем.
Вот, да, пошла зарядка, немножко есть. Да, вот видите, полностью разряжен был. Можно сейчас его попробовать. Вот welcome. Музычка играет такая китайская. Ладно, давайте размотаем ближе, так как кабеля немножко не хватает. Дам так вот. То есть, как бы, можно работать или нет. Вот менюшка у нас. Ну, все листает. Сразу у нас здесь английский установлен. Так, сразу в настройки зайдем. То есть, ну не знаю, так листает нормально. То есть главное включается, там дальше уже пойдет синхронизация с телефоном, и все будет, надеюсь, нормально. Диагональ 1,5 дюйма, если я его не упоминал. То есть вот сразу английский и ищем русский. Ну, не знаю, листает вроде бы нормально, готово. Наверное, как всегда, где-то будет кривоватый русский. Не знаю, по Wi-Fi можно синхронизироваться или нет. Bluetooth, питание, видимость. Привычка туда-сюда включить Bluetooth. Так, давай. Думай. Ну, все ссылки будут под видео в описании. Всем спасибо. До свидания.